Друзья, всем привет! Вы смотрите канал «Энергетик» Сергей Николаев. Информация для смолян. Значит, данное видео мы снимаем в автосервисе, который называется G-Energy, находится на Красненском шоссе. Смоляне знают, перед заправкой Роснефть с правой стороны, знаете, эти боксы стоят, в частности, тут и шиномонтаж, и кузовные работы, и автослесаря ребята работают, подъемники. Называйте кодовое слово «Энергетик», у вас 15% скидка на все виды работ. Сегодня у нас снова гость Алексей, который был у нас 2 месяца назад со своим автомобилем Лада Веста, и он нам рассказывал о том, по какой причине он купил именно Весту, а не другого производителя, и рассказывал о недостатках и достоинствах своего автомобиля. Сегодня он с нами поделится опытом улучшения, скажем, работы дворников. Углублюсь. Значит, владельцы автомобиля Лада Веста знают о том, что у тех автомобилей, у которых есть датчик дождя, когда дворники возвращаются в нулевое положение, есть такой подскок. То есть это постоянно, при каждом возвращении в нулевое положение. Дворник возвращается и подпрыгивает. Сегодня мы покажем, как убрать данную особенность, но это, возможно, поможет тем, кого это раздражает. После Шкоды, когда я приобрел первый седан, тоже был датчик дождя, Веста, седан у меня была одна из первых, как только они пошли. И там была вот эта особенность. После Шкоды меня это, естественно, сразу раздражало. Я не понимал, что это за ерунда. Ну, я отъездил, конечно, так практически 2 года на том автомобиле, не меняя. На кроссе сейчас будем устранять эту вещь. Друзья, я еще хочу напомнить о том, что перед этим обзором на моем канале «Энергетик Сергей Николаев» вышел обзор Лада Веста «Устраняем стук в подвеске». То есть я ставил амортизаторы компании Асоми и поборол все-таки вот этот стук на мелкой гребенке, который вот издает такие звуки. Пук-пук-пук-пук. И хочу напомнить сейчас информацию о том, как правильно ставить буфер, потому что ребята, которые приобретают данные амортизаторы, с ними идет отдельно буфер. Я сейчас покажу стандартный буфер. Значит, у автомобиля изначально установлен вот этот штатный буфер. Здесь идет вот такое уплотнительное кольцо. Ну и за счет того, что здесь диаметр маленький, он не ставится на амортизаторы Асоми, так как там шток на 2 мм толще, чем штатные амортизаторы сазовские. Там идет от десятки у нас буфер. Я сейчас его, к сожалению, не покажу. Он стоит на амортизаторе. И суть в том, что чтобы когда будут устанавливать, правильно устанавливали, значит, в десяточном буфере есть выточка, куда вставляется вот этот стакан, то есть таким образом. Вверху выточки в десяточном буфере нет. И вот это кольцо от стандартного вот этого всего комплекта не ставится туда. Вот это особенность установки, то есть вот эта разница между штатным буфером и установки тем, который будет идти в комплекте с Асоми. Вот, ну что, Леш, приступим? Приступим. Какой инструмент нам нужен, из чего мы начнем? 20-й торкс, чтобы снять накладку. Нужна плоская отвертка, чтобы снять вот эти колпачки. Угу. Нужен съемник поводков дворников. А у нас он есть? Да, у нас он есть, куплен. И пока все, давайте начнем с этого. Давай. Для ускорения процесса будем использовать шуруповерт с насадкой торкс. Всего сколько болтов? Раз, Пока, два, три. пока открутили 6, сейчас 6. посмотрим, может быть еще есть. Ага. Убираем вот эти боковые уплотнители. Важно сдернуть вот с этих крючков. Так. Не тянуть вверх, тянуть на себя. Ага, ребят, чтобы не поломать крючки, Леш, приподними, я покажу его поближе. Вот крючок, вытягивается жабо на себя, видно, вот он. Ага. Так, теперь нам потребуется снять, собственно, поводки. Для того, чтобы снять поводки дворников, необходима головка 16 мм. То есть вот это заняло у нас где-то 4 минуты, то, что мы сейчас делаем. Без съемника пытаться лучше даже не надо. Материал мягкий, насколько я понял, да, поводка вот в этом месте? Мягкий, плотный. Дюраль, не дюраль, и плотно сидит. То есть он как запрессованный здесь, и может обломиться. Алексей, когда на своем автомобиле это делал, он сказал, что без съемника лучше не делать, иначе сломаете поводок. Используем специальный съемник, он так и называется, съемник поводков дворников. Отлично, поехали. Вот, сняли второй. Прежде чем снять эту накладку, необходимо убрать с 2 сторон вот эти пластиковые уплотнители лобового стекла. Теперь ничего не мешает сдернуть жабо.
А вот смотри, кстати, ребят, вот есть рекомендация ставить сюда сетку. Помните? Это вход в печку. Вот лист Ничего уже. не мешает туда попасть каким-нибудь насекомым. И вот лист, быстрее. и вот лист уже мы, да, оттуда достаем. Таким образом, вот эти отверстия, вот, кстати, Кросс 17-й год, а АвтоВАЗ до сих пор здесь не устранил вот эти отверстия, попадают на крыльчатку вентилятора, так как фильтр салона стоит уже после крыльчатки. В крыльчатку набивается грязь, и он начинает вибрировать. Даже на второй скорости начинает вибрировать руль. Я имею в виду печку, когда включаем с вами. Поэтому, да, вот эти вещи, кстати, есть у Сергея Королева в группе «Лада Веста». Это группа ВКонтакте. Можете к нему обратиться, у него есть вот эти специальные сеточки. Ну, можно и самим как-то заморочиться, что-то изготовить. Но я сейчас это делать не буду, потому что мы показываем немножко вам другую историю. Стоит сразу обратить внимание, что трапеция выставлена неправильно. То есть вот это вот должно стоять в одну линию, иначе он неизбежно будет выпрыгивать, как сейчас. То есть вот этот излом, о котором мы говорим. Да, вот этого быть не должно, он должен стоять вот так, ровно. Итак, друзья, значит, кульминация. Мы добрались до приводов дворников. Привод сам, вот вся конструкция, вот эта, которую видите, маркировка у нас компания Bosch. АвтоВАЗ каким-то образом устанавливает вот эти у нас поводки, видите, не в одну линию, как пояснил Алексей. То есть если у нас, вот видите, вот эта часть и вот эта стоят не в одну линию, то есть разные углы мы с вами видим, да, здесь вот так и дальше вот этот вот так. Таким образом у нас происходит подпрыгивание дворника. Сейчас с Алексеем мы будем вот эту всю часть выправлять в одну линию, как говорится, как по шнурке, чтобы было по шнуру. И в таком случае не будет вот этого вот подпрыгивания. Продолжаем. Для того, чтобы зафиксировать всю трапецию от проворачивания, необходимо вот сюда ставить биту какого-то размера, который туда поместится. Да, иначе вот этот черный поводок, он Иначе вся двигается. система начинает проворачиваться и гайку не открутить. Мы ее уже здесь сорвали, теперь Да. она легче идет. То есть... Да, то есть нужно вот таким Да. образом зафиксировали. Иначе крутится с мотором вместе. Да. Зажато хорошо. Ну что, непонятно, пишите в группе, поясним. Группа, напоминаю, энергетик Сергей Николаев. Дальше. Так. Значит так, гайку мы вот эту сорвали, но немножко обратно поджали. Просто сорвали для того, чтобы что, Леша? Чтобы потом ее легче можно было открутить, когда будем уже непосредственно снимать. Сейчас ставим дворники в нулевое положение. Так, ставим дворники в нулевое положение. Да, вот они встали сами. Встали. Да, вижу, встали. Все, теперь нам ничего не мешает открутить эту гайку. Да, но она сорвана в Да, таком она нулевом сорвана. положении. То есть мы вернулись в нулевое положение, чтобы потом выставить трапецию ровно, как мы и Да, хотели. да. Собственно, вот для этого, ребята, делается. А гайку мы освобождали, чтобы сорвать. Вот что мы вам и показывали. То есть немножко манипуляций здесь вот немножко сложность будет с откручиванием. Я снимаю, там уже как пойдет. Итак, сдергиваем, так. Итак, вот есть мелкие зубцы, видны. И мы сейчас просто всю вот эту трапецию верхнюю будем выставлять на них обратно ровно одевать. Давай, Леша. Что все, теперь вот она, одна линия, как по шнурке. О чем была и речь. Дальше, давай закручиваем. Заворачиваем гайку на место. Так. Сейчас Алексей будет пробовать ставить в сервисный режим, чтобы был больший доступ. И за счет того, что мы сделали смещение, видите, доступ к гайке, чтобы ее затянуть, теперь больше. То есть сложнее разобрать, а собрать будет уже проще. Да, вот теперь стали. Таким образом, сейчас мы поставили в ноль. Вот наша трапеция, видите, да, теперь в одну линию. Соответственно, вот сейчас можно одевать дворники и ставить на лобовое стекло их. А в том случае, помните, да, когда мы зажимали, у нас вот этот черный поводок стоял в ту сторону. И если бы вы включили зажигание, одев дворники, то дворники пошли бы сюда вниз на двигатель. То есть вот это важный момент. Правильно, Леш, все так? Да, все правильно. Да, теперь одеваем. Итак, Леш, значит, сейчас ты натравил дворники как положено, да? Но я так понимаю, как ты объяснял, что нам необходимо еще, нужно будет выставить, да, зону очистки. Да. То есть от черного края стекла в этом месте, вот, до края черного стекла в этом месте, чтобы чистил дворник. Но сейчас первым делом, значит, Алексей обязательно наживил очень хорошо гайки и затравил их, для того, чтобы не обрезало дворники. Мы просто покажем вам, есть ли теперь этот подскок или нет. Давай, Леш. Вот видите, как все грамотно и комфортно. Все, и дворники не подпрыгивают. Четко. Так, в данном случае они, ну-ка покажи, давай покажем. Да, сюда. Вон, они перечищают, видите куда? Давай еще раз. Да, перечищают. Сейчас вот мы дворник водительский будем опускать немного ниже. А пассажирский достаточно неплохо, да, и лежит в своей зоне. То есть вот тут где-то здесь до черной полосы есть сантиметр. И сейчас также мы опустим водительский.
Итак, опустили водительский дворник на 1 сантиметр ниже вот этой черной полосы, которая у нас с вами на стекле. И смотрим, докуда у нас теперь дочищает. И теперь вот он как раз до черной полосы у нас дочищает. Давай, Леша, еще раз. Да, все. То есть в данном случае сантиметр вниз. Итак, из машины как выглядят дворники? Ну, лежат таким же заборчиком, как и было. Ниже, к сожалению, если мы их опускаем, то здесь у нас получается зона недочищания. И смотрим, как они из салона работают. Оп, и просто легли. Теперь комфортно и скоординированно. И смотрим здесь, куда они дочищают. Да, вот в черную зону. То есть таким образом мы избавились от этого неказистого подпрыгивания. И оп, и все, и дворники легли. Здорово, спасибо, Леша. Итак, друзья, ну вот такой процесс занял у нас примерно где-то 40 минут. То есть в течение 40 минут я особо Алексею не помогал, он все делал сам, но тем самым мы устранили вот этот изъян. Леш, ну и расскажи еще нашим уважаемым подписчикам, кто обладает такими же чудо-автомобилями, как мы с тобой. Вот за время нашего с тобой, как говорится, отсутствия на экране, я напомню всем, что 3 месяца назад мы сняли Алексея автомобиль, Алексей нам рассказал о том, почему он его купил, что ему в нем нравится, что не нравится, и какие-то улучшения ты еще сделал в своем автомобиле вот за эти 3 месяца. Расскажи, что ты улучшил за производителем? То, что давно хотел, сделал шумоизоляцию салона. Ну, у Веста достаточно хорошая шумка. Шумка действительно хорошая. Позиционирует в Б-классе чуть ли не самая лучшая шумоизоляция, за исключением того, что нет-нет, подвывает коробка и слышен мотор, да, то есть больше, чем у конкурентов. Ты сделал шумоизоляцию. Что тебе это дало? Вот сколько это вложений, сколько дней, времени, сил, ну и вот. По времени это где-то 2 недели по вечерам, не напрягаясь абсолютно. Если было свободное время, я это делал. Если не было, это не делал. По деньгам где-то, я думаю, в районе 15 тысяч на материалы в конечном итоге. 15 тысяч материала. Примерно. Если бы делал не сам, то... Где-то в 2 раза больше была бы стоимость. То есть с работы где-то в районе 30 тысяч да, это бы вышло. так. Так. Материалы выбирал из самой лучшей линейки СТП, которые они позиционируют как премиум. Они дают при меньшей массе лучший эффект. При разборке штатная шумка действительно очень хорошая оказалась, но это такая доработка, которая не может сделать хуже. Она всегда, ну это понятно. Она всегда добавит шумуют и комфорт. более дорогие Да, автомобили, я понимаю, о чем ты говоришь. Эффект. Эффект сразу ощущается, вот субъективно. Садишься в машину, у тебя меньше вибраций, тише. Друзья, значит, сажусь за руль автомобиля Алексея, попробовать, как говорится, субъективно ощутить разницу вот в этой шумоизоляции. Когда усаживался в автомобиль, ощутил разницу в посадке за счет вот этого подлокотника. Как бы его кто и не ругал, реально удобнейшая вещь. Просто сел как влитой, и вот удобно. Я бы даже, может быть, и разменивался на автомобиль с 2 подлокотниками, чтобы такой же подлокотник был для пассажира, ну, как вот в Lexus у нас, да, в автомобилях. Только там так не регулируется, как здесь. Здесь вот можно его высоту менять четко. Но реально с этим подлокотником удобнее ездить, 100%, чем с нашим красивым, который вот в кроссе. Так, вибрации, о чем ты говоришь? Ну, в 5-й точке вибрации точно нет. Ну, по коробке тут сложно что-то говорить. Коробка — это другая тема. Так, ну мотор там, я его слышу немножко. Есть ощущение просто целостности автомобиля. Ну, плюс, знаешь, Леш, что можно сказать? У меня-то кросс, объема воздуха больше в салоне, поэтому у меня чуть по-другому уже восприятие. Мне уже кажется машина тише, даже если я в седан сяду. Слушай, мне кажется, педали, вот ты пол проклеил, и чувствуется, что педаль ближе здесь. То есть она туда не продавливается далеко. Ты понял, о чем я говорю? Я понял, но я этого не замечал. Ну вот, а я чувствую, ну, вот я сразу раз сцепление выжимаю, оно прямо здесь ближе останавливается. У меня чуть дальше. Ну, за счет пол выше стал по-любому. Чуть-чуть выше стал. А вот стыки. Слушай, ну да. Да, машина реально собранней стала. Вот, кстати, я хочу сказать, что такое ощущение уже амортизаторы, кстати, дают автомобилю. Когда амортизаторы меняешь, у тебя еще штатные же стоят, да. Чисто шумка. Вот шумка дает эффект сбитости машины больше. Да, 100%. Разница есть, ощущается. Единственное, что мотор также слышен. Вот ты не проклеивал, видишь. Ну, это слишком сложно уже. Да, этот отсек моторный. Тише мы проходим, ребят. Здесь вот на кроссе же езжу. Смоленск, кто знает, это и в Естиную мы едем. Вот шагрень, асфальт, тише. Тише, да? Скорость 80. Да, все-таки вот чувствуется вот этот термос. Улучшение акустического комфорта вибра дает. По-любому. Меньше резонирующих звуков.
И поэтому ощущение, вот как будто чуть-чуть немножко, да, наушники одеваете, когда, да, вот такое есть ощущение приглушенности. Не, ну здорово. 30 тысяч по сегодняшним меркам, наверное, это не такая большая сумма. И дело в том, что ты делал сам. Да. И, естественно, я понимаю, что когда делаешь сам, прикатываешь каждый сантиметр, чтобы воздух выгнать. Правильно? Да, да. Потому что под воздухом, вот кто не знает, если делать виброизоляцию, во-первых, не на обезжиренную поверхность, это плохо. А второй момент, обязательно нужно выгонять воздух. Потому что если под виброизоляцией и металлом внутри карты двери, допустим, да, на двери, остается воздух, то там периодически образовывается конденсат. И у вас могут появиться жучки наружу, которые вылазят с той стороны двери. Поэтому очень важно прокатывать вибру, максимально выгоняя воздух. Ну вот поэтому Леша самостоятельно это и сделал. Я просто еду, Леша, сюда, здесь сейчас будет, по-моему, 7 штук таких выступов, да, типа низких полицейских. Хочу послушать. И... Ну да, одним куском машина идет, пластилин такой, один кусок, согласен. Эргономика неплохая, но вот по поводу доски приборов многие спрашивают, что там показали в Питере. Но есть информация о том, что все-таки АвтоВАЗ наконец-то сделает обычную аналоговую панель, где будет просто тахометр и спидометр, о чем я прошу вас, АвтоВАЗ, в каждом обзоре. Ну вот уже показали это. Говорят еще о том, что вот этот экран по ширине будет такой же, но вертикально зайдет сюда, как вот в Volvo, в Тесле, в новых автомобилях. То есть это мы ожидаем где-то к 2020 году, вот этот рестайлинг в автомобиле. Также здесь по-другому выполнен блок климат-контроля, там он более выглядит уже дорого, лучше проработка. И еще речь идет о том, что будут использоваться даже мягкие материалы, Леш, камеру. Вот в этих частях, да, у нас на картах дверей, на панели будет использоваться вроде как мягкий пластик. И немного там формы изменились, но в целом абсолютно угадывается салон автомобиля Lada Vesta. То есть как бы преемственность будет видна. Поэтому ждем. Ну и вот эти борьба с этими посторонними звуками, хотелось бы, конечно, сюда, как я говорил, что буду говорить в каждом ролике про Весту, более мощный двигатель для этой тяжелой машины. Обратите внимание на зумер. Повороты имеется в виду, Сейчас тихие. и повороты, и ручник, и вот это все. То есть оно стало тише. Дико раздражает, когда заканчивается бензин, включается вот этот зумер вместе с лампочкой на приборке. Бим, ну громкий Он звук визжит такой. очень громко. Я встречал в интернете отзывы, что у людей дети просыпаются на заднем сидении от этого вообще. Но он пронзающий звук, Он пронзающий, он очень обращает на мерзкий. себя внимание. Да, Но- это для этого и сделано. Так, а ты? Ну, там пришлось немножечко вмешаться в схемотехнику приборной панели. То есть ты их приглушил, да? Я приглушил. А вот я да. сейчас отстегнусь. А, ну да, такой То далекий. есть его Далекий слышно, звук. но он стал Ага. более интеллигентный, что ли. Ручник давай. Но он все равно резкий, но существенно тише, чем был. А звук высокочастотный, такой острый, но приглушен просто. А как ты приглушил это в двух словах? Там можно впаять сопротивление в цепь динамика приборки. А на что это может повлиять? Не, шумка Повлиять ни на чувствуется. что не может. Шумка по чувствуется факту. вот по этим ямочкам в поворот. Да, слышу вот это бубук-бубук, кстати, слышно сразу. Но машина, как бы сам кузов более целый, собранный. Да, есть, Лех, плюс, вопросов не имеем. По ощущениям, я не знаю, может это кажется после езды с пустым салоном, то, что я все собрал, и показалось, что машина, может быть, чуть лучше входит в повороты. Потому Это что, возможно. Возможно, потому что основная масса от вот этих 40-50 килограмм шумки, которая Итого. итого, да, 50 получилась. килограмм где-то добавляется, если мы Да. клеим с вами. Ага. Основная масса это все-таки на полу, то есть то, что там в дверях где-то еще, это меньшая часть, то есть на полу, наверное, сконцентрировано процентов 80 от этого всего. Мгм. Вот. А потолок? На потолке там мало очень вибры, только шумка в основном. Там штатно проклеено очень неплохо, то есть там штатные есть листы вибропоглотителя, которые в принципе неплохо работают. Ну вот еще мы с тобой, когда дискутировали на тему шумоизоляции, ты сказал, что прохождение поворотов стало лучше. Но одно дело, ты говоришь о том, что центр тяжести у нас стал ниже, вроде Да. как, да? Вернее, масса, да, Да. автомобиля в нижней части увеличилась, за счет Да. этого стало более устойчиво в поворотах. Но есть еще, конечно, определенные микроны, скажем так, я не знаю эту точную единицу измерения,
кузов стал чуть жестче. То есть в любом случае, либо металл был просто, да, либо к нему еще присоединили. Производитель ну, заявляет, что жесткость действительно повышается За материалов, на которые наклеивается. Да, ну вот поэтому тебе тоже кажется, меньше идет кренов Возможно. за счет того, что кузов более сложно устойчив. измерить это такое. Ну, 30 тысяч это все мероприятие. Алексей, как я понял, не жалеет, и ты считаешь, что это ты правильно все сделал. И все... Я вообще не жалею. Каждый решает, что важнее комфорт Ну да. или нет. Я для себя решил, что важнее комфорт. И Ну все. да. Ну, повторюсь, что шумоизоляция на Весте, грубо говоря, одна из лучших в классе автомобилей. Ей не хватает более тихой работы трансмиссии и двигателя. И в том числе передней подвески. Ну, когда, собственно, делал шумку дверей, решил заодно попробовать исправить работу штатных ограничителей дверей. Снял, разобрал, увидел, что они, я не знаю, почему они так спроектированы, там Итак, друзья, стемнело немного уже, подошли к автомобилю Алексея. Но напомню, что у него в двери поклеена виброизоляция, поэтому дверь немного тяжелее. Однако пробуем. Ну, по ощущениям, я не могу сказать, что вот эти шарики здесь работают... Нет, ну вот в среднем положении удар, наверное, сильнее все-таки. Да, вот здесь вот посильнее стукает. Ну, по ощущениям, да. И пробуем открывать. Фиксируется, но все равно, на мой взгляд, фиксации абсолютно недостаточно. Все равно, Леш, как бы это, извини. Да я понимаю, не, ты проделал я работу. Понимаю, этого недостаточно, Ты проделал но работу. лучше, чем было, по крайней мере. Ну, немногим лучше. Ребята, если будете делать, то нужно что-то более серьезное. Либо пружины, либо там по 2 шарика может подкладывать, чтобы сжатие было более сильное. А здесь просто, ну, Алексей вместо конусного вот этого элемента, да, конусный, который передвигался, поставил шарик. Все, ну, прямо ощущений таких глобальных я не чувствую. Лучше, конечно, если, наверное, поставить 2 шарика. То есть зажать пружину сильнее, сжать. Возможно. Тогда будет эффект немножко другой. Это чтобы лишнюю работу не проделывали, вот мы с Лешей вам и показываем. Здесь, может быть, добавилось 5-10% лучше, но это неощутимо. Реально, будет ветер, ее также откроет. То есть чуть другая ступень, но не то. Идем дальше. Мне не нравился желтый свет, мне хотелось более белой лампочки Так, поставить. ты говоришь про переднюю часть, да? Да. А здесь, да, белей, но все равно с желтым оттенком, но белей. Относительно Да. моего белей. Ну, камера вряд ли это передаст. Ну да, слушай, как яркая. Камера не передает, Леш. Ребят, ну, свет немного белее, от этого кажется ярче. Леш, а ярче оно или нет? Скажи, пожалуйста. Скажем так, просто асфальт или мокрый асфальт видно все равно плохо, то есть Ага. здесь улучшения нет. Но Ага. сильно лучше стало видно разметку, знаки, Ага, сильно поярче. дальше, ярче, да. В этом плане стало комфортнее. А реально. сзади ты говоришь, что у тебя диоды? Сзади диоды, да. в Да стопах ладно, это сзади. диоды стоят? Да, это диоды. А, вон, я вижу лампа, но она диодная. Да, вот она видна. А как там говорят, что диодные лампы, если ставишь, может выгорать? Блок. Есть такая информация. Ты читал Я про что-то это? такое читал, но детально не разбирался. Это говорили про дневные ходовые огни. Ну да, там, да, да. по-моему, просто неграмотно все это подключают. Ну да, достаточно ярко. Ярко горят. Ну, глаз не выедает в любом случае. Так, и задняя передача тоже диоды или белый свет? Диоды. Так, задняя передача тоже диоды. Смотрите, как ярко светит и подсвечивает все. Ну-ка, Леш, включи еще раз заднюю передачу. То есть вот у Алексея полностью в задних фонарях стоят диоды на стоп-сигналы, на габариты и на заднюю передачу. По диодам существует мнение, что диодные стоп-сигналы, они более безопасны, потому что диод разгорается быстрее. Например, на скорости 100 км в час за вот эти доли секунды машина Ага. может проехать там лишние 10 метров. Ну это да. При этом ну, диодный стоп, он лишен этого недостатка. То есть там мгновенно происходит он разгорается реакция. мгновенно, да. Да. И, кстати, ярко, да, ярко. Ну да, диод разгорается быстрее, от этого эффективность на высокой скорости лучше, увидеть быстрее машину можно. Ну и плюс это как-то интеллигентнее выглядит все по-современному. Ну что, Леш, хочу тебя поблагодарить за помощь еще раз в установке, значит, правильно вот этой работы дворников, без подпрыгивания, теперь у меня все четко. Спасибо за подробный рассказ про шумку, что если кто хочет ее делать, эффект есть. Спасибо, удачи на дорогах, до новых Удачи. встреч. Друзья, ну, как говорится, вам всем спасибо, что посмотрели это видео. Если вам понравилось, оно было полезным, ставим лайки. Ну, если вы не оценили его, ставим дизлайки, как обычно.
Подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте, где мы вот общаемся, делимся опытом эксплуатации своих автомобилей. В данном случае это Веста, ну а также у нас много подписчиков и на других железных конях, где также есть вопросы у других подписчиков про другие автомобили. И мы это все коллаборируемся, рассказываем. В общем, всем спасибо, до новых встреч. Ну вот сегодня в Смоленске был первый снег, приходит все-таки зима. Ну, чтобы поменьше воды было, если пришла зима, то пусть уже будет и мороз, и солнце, и день чудесный. До новых встреч, без аварийной езды. Всем пока.